Привет, друзья! Очередной объект в прекрасном районе Москвы Кунцево. Новый дом и квартира с отличным видом на запад столицы. Итак, здесь у нас однокомнатная квартира с огромной лоджией на 2 комнаты. Общая площадь 45 квадратных метров по полу. Это конкрет-бокс 2 класса, то есть квартира-новостройка уже с возведенными перегородками, части из которых мы демонтируем. У нас на все про все есть 100 дней, включая мебель. Это совсем немного, поэтому работать будем как обычно, слаженно, быстро и без простоев. С заказчиком создали и утвердили уже весь проект ремонта. У нас это абсолютно бесплатно. В проекте зафиксировали правильное и комфортное расположение мебели, дверей, чистовой сантехники, всех электроточек и света. Утвердили все чистовые отделочные материалы. Друзья, если вам нужно сделать качественный ремонт, обращайтесь.